Хозяйство насчитывает более 1000 голов галштино-фризской породы, а объем молока до 14 тонн в сутки. Крупнорогатый скот черно-пестрой масти привезли в Ингушетию из Башкирии, Татарстана, Удмуртии и частично из Оренбургской области. К моменту открытия предприятия в 2015 году здесь насчитывалось 800 голов. Руководитель отрасли Беслан Сычуев отметил, что на предприятии создано 55 постоянных рабочих мест, сезонных доходит до 120 человек. Сколько у нас В корпусе 303 головы. 303, да? Эти уже осемененные, вот эта часть. Ережи 2-3 месяца будут осеменяться. Общее количество голов отсюда? 1096. Дойных? Дойных 430. Вот пока на карусели, а вещь-то 630 голов. Сотки миллионов. Пока 8-9 тонн. Так, ну кому ходит, да, полностью отел получается. До 13, до 12-13 доходит. Сюда помещается за раз 40 коров. Ага. Вот эти аппараты подключаются, включаются, они отдаивают корову, корова уходит. Если недодойная корова уходит, щипы яйца, они считывают информацию, ворота закрывают селекционные ворота и возвращается корова обратно. Магомед Евлоев обошел территорию животноводческого комплекса, осмотрел коровники, телятники, оценил оборудование в доильном зале. На данном этапе реализовывается молоко местному населению по всей республике. Мы запустились в 2015 году, и с численностью у нас поголовье было около 800 коров. Не телей было. Сейчас у нас на данный момент, на 2021 год, у нас 1096 коров. Из них 100 бычков стоят на откорме сухостойных. И 400 коров у нас дойных. Продаем такое цельное молоко. В ходе осмотра основных действующих корпусов стороны обсудили перспективы дальнейшего развития предприятия и возможности расширения точек реализации молока, в том числе за пределами региона. Хади Добреева, Хусейн Гаиев, Рахман Цуров, Новости 24.